Аллилуйя, слава, слава, слава Богу! Слава Богу! Этот прекрасный воскресный день. Бог дал нам видеть лица друг друга. И, друзья, вы знаете, я в последнее время замечаю, я однажды сказал такие слова и сам себя послушал. Когда мы долго не виделись, но когда мы остались в Господе, и мы долго не виделись, и когда мы вновь Господь дает нам эту возможность видеть друг друга, и когда наши души, когда наш дух вновь видит друг друга, то нас наполняет особое чувство. И я это чувство назвал кусочек неба. И слава нашему Богу, друзья. Когда-то мы, когда придем туда, то мы это будем переживать. Когда мы встретим тех, которых мы, может быть, не видели уже 20 лет, 40 лет, но которых мы хорошо знали, и с которыми мы расстались в Господе. Друзья, это будет прекрасное время, это будет небо. Но сегодня Господь нам дает эти кусочки, мы должны быть ценить этим, дорожить этим и стремиться, чтобы это переживать. Я хотел бы немножко, чтобы мы все вместе приготовились к этому служению, приготовились к этой молитве, чтобы эта молитва была у нас открыта сердца, друзья, чтобы она была искренне, чтобы она была принята и услышана, чтобы нам пройти этот двор и войти в это святое святых, чтобы нам на этом месте увидеть славу Божию и красоту Его. Друзья, что может быть больше и лучше для живой души? Когда она заходит туда, там есть хлебы, там есть этот источник воды живой. Когда эти корни наши они входят в эту землю, а в этой земле протекает этот источник воды живой. Тогда мы вновь оживаем. Тогда наша зелень становится красивой. Плоды становятся сочными. И как мы ехали с братьями беседовали, я вспомнил просто такой момент. Слово Божие, что они в старости плодовиты и сочны. Как иногда скорбно смотреть на тех старцев, которые не поддаются, которые говорят уже, не гнутся, а ломаются. Это плохо. Это не есть пример для молодого поколения. Но когда старцы, когда старицы, когда они уже в седом преклонном возрасте, они могут смиряться, они могут уступать, они могут давать друг... молодым людям дорогу впереди. Друзья, это радует, это похвально, потому что здесь проявляется жизнь. Да поможет нам Господь это понять, это усвоить и собравшись на это место. Друзья, чтобы получить и пережить это благословение, нам что-то нужно. Я прочитаю 1 Фессалонкийцам, 2 глава. 13 стишок. 1 Фессалонкийцам, 2 глава, 13 стишок. Павел говорит, такие слова. Посему и мы непрестанно благодарим Бога что принял от нас слышанное Слово Божие. Друзья, обратим внимание, вы приняли не как Слово человеческое, но как Слово Божие. Каково оно есть по истине, которое и действует в вас, верующих. Друзья, я вижу здесь вот как раз ответ на многие вопросы. Почему в нашей жизни иногда мы не являемся плодовитыми? Почему иногда в нашей жизни мы не являемся сочными? Почему, может быть, даже при встрече с братьями и сестрами в Господе мы не можем исполниться радости, а может быть, даже и Духа Святого? Мы все были свидетелями, вспоминаем иногда старые времена, когда при встрече люди, встречаясь, беря друг друга за руку, исполнялись Духом Святым. Открывался источник пророчества, Остревался источник благодати Божьей от этой встречи. Друзья, это сильно, это дорого, и нам есть что вспомнить. Церковь наши дней имеет хорошее прошлое. Друзья, мы вот здесь апостол Павел говорит, что причина благословения нашего, он говорит, смотрите, как он говорит, в конце, ибо вы слава наша и радость. Об этой Фессалоникской церкви есть много написано дорогих и теплых слов. Апостол вспоминает, апостол Павел вспоминает ее Фессалоникскую церковь и говорит, мы стали, говорит, примером для всех церквей окружающих. И вот здесь, друзья, причина. Вы приняли не как слово человеческое, но как слово Божие, каково оно есть поистине, которое и действует в вас Верующие. Друзья, то есть условия, чтобы вот это Слово Божье, вот это Слово Божье, чтобы оно было в нас и жило в нас. Гарантия, что и в старости мы будем плодовиты, сочные и свежие. Когда-то апостолы вспоминали народ израильский и говорили, что когда они шли по пустыне и слышали Слово Божье, они не приняли его и не растворили его верою, и поэтому, говорит, были кости в пустыне. Да не будет с вами такого, друзья, мы будем идти к молитве. Слово, слово мое короткое. Но да я хочу, чтобы вот этот вот важный момент мы для себя усвоили. И никого не винили, а вникай в себя, говорит, и в учение, и занимайся с постоянно. Христос говорит, если вы говорит, не прибудете на возе, если вы не прибудете во мне, и слова мои вас не прибудут то что? Не будет чего? Не будет плода, друзья. Поэтому да благословит нас Господь. Да благословит нас Господь в этом служении, чтобы то Слово, которое Дух Святой приготовил, оно в нас произвело жизнь. Да помолимся, да благословит нас Господь.